Образа жінки на чоловіка одна з найпоширеніших причин сімейних конфліктів і навіть розлучень. Дружини часто невдоволені тим, що кохання не виправдовують їхніх очікувань. Чи варто жінкам ображатися на чоловіків та як реагувати на провину коханого? Поговоримо з психологом відразу після сюжету. Не помітив нової зачіски, не виніс сміття, не допомагає доглядати за дитиною або забув про важливу дату. Причин для образ на чоловіка у дружин безліч, і кожна жінка, хоча б раз у житті ображалася на коханого. Чоловіки зазвичай не помічають своєї провини, але саме через образи виникає більшість суперечок між подружжям. І іноді такий конфлікт може зруйнувати родину. Привід для образи на чоловіка час від часу знаходить і співачка Оксана Стебельська. У шлюбі з Романом Кокою вони вже 15 років. Разом виховують трьох дітей та працюють у гурті Українські барви. Припустимо, репетиція. Ти можеш щось говорити мужчина спокійними розі так, все, ти куди. ти думаєш, боже, як він на мене так мені рота закрив при всіх. Йолки, бать, ти ж не міг якось м'яжа. А він просто не акцентує на тому. Він каже: Я не кричав, я голосно говорив. Ну Як ти ж мене там образив. але довго ображатися на коханого Оксана не може. Вона одразу пояснює чоловіку причину невдоволення. Якщо мені не подобається, про це говорю. Подавляти в собі це інгативне потрібно. Треба його висловлювати, але знаходити певну форму, яка ну чоловікові підійде. Цьому саме мужчині підійде, і обов'язково робити це не при всіх. Немає ідеальних людей. Не може людина відчувати, думати так, як ти. Не тримати образ на партнера, а одразу спробувати вирішити і з ним непорозуміння. Ння радять жінкам психологи, адже негативні емоції та злість не лише шкодять сімейним стосункам, а можуть спричинити у людини депресію, нервовий зрив та навіть захворювання. Тож, як правильно жінкам реагувати на провини чоловіка, чи варто щоразу демонструвати йому своє невдоволення та як уникнути образ на коханого? Знам цей сюжет дивился психолог Мария Фабричева. Доброго ранка. Ну э, давайте, девчонки. Значит, мужики, козлы, счастья в труде. Вы пообщаетесь. я, вот я, я посижу вот. обижаюсь и молчу. А потом еще раз обижаюсь, еще раз молчу. Уже Или наоборот, себя. сразу вот так вот. У нас, да, нас разные все... же отношения, мы же в эфире сколько времени, поэтому mm -hmm. тоже можно так а сравнить с семейными отношениями, mm -hmm. конечно. Да. А если вот я вам что скажу, делать? что обида ⁇ это вымышленный персонаж, это вымышленная существующая эмоция, да, потому что под ней скрываются совершенно другие чувства, такие как злость. Ну, он же гнев, она же гнев, да, но такой... Значит, я злюсь, я не обижаюсь, я злюсь. А, хорошо бы вам отследить чувства. Можно злиться, а, можно печалиться, то есть расстраиваться, да, можно бояться. Но это подавлять себя и проще сказать, я обиделась, и Хорошо, замкнуться. если это вымышленный персонаж, неужели мы действительно себе придумываем ситуацию? Нет ситуации, на которую, Нет, в которую нельзя разрешить? Нет, мы не придумываем. Мы э, придумываем свою реакцию на эту ситуацию. Ага. Вот, то есть, да, есть ситуации э, обидные, неприятные... Ну, там, я когда-то слышала фразу, что можно разочароваться в своих иллюзиях. Я на самом деле не совсем согласна, потому что, да, бывает несоблюдение договоренностей, да, бывает неумение разговаривать друг с друг другом и слышать. Люди могут говорить одно и то же слово, называть одно и то же понятие, mm -hmm. но вкладывать в него разные, разные мысли, да, разные переживания. И, к примеру, для одного из партнеров это окей, да, то, что он сделал, а для ну, жены это может быть действительно маленькая трагедия. А донести дом уже, что это трагедия. А, вот тут и начинается можете. самое сложное, мое самое любимое учиться разговаривать и учиться чувствовать себя. То есть, ну, я считаю, эмоциональный интеллект это отдельная тема, но все равно, да, что я почувствовала в этот момент. Проще сказать, я обиделась. Это привычнее, так говорят. Лучше не молчать, а не, просто говорить. Да. да лучше выливать свои эмоции. А да, говорит, да, мне не обидно, хорошо. мне. Ну, знаете, если муж говорит, ну и хорошо, uh -huh. значит, есть два варианта. Либо он не готов говорить на эту тему и по-своему, то есть уходит от конфликта. О, окей, ты обиделась, у меня есть пять минут переговорить или поиграть в танчики. Ну, это я сейчас балуюсь, но, uh -huh. ну, хорошо, yeah, да, побудь да. с этим. Вот. Ну, то есть, либо это тоже ну, выгодно, да, то есть ты обиделась, значит... Значит, ты помолчишь. То есть уже понятно, какие действия будут у жены. Но так. чаще всего происходит все такие разговор. Если жена говорит, я обиделась, если женщина просто выражает свою эмоцию, муж тогда собирается услышать ее. Я надеюсь. Да, И что делать дальше? А, ну если уже обидели, а, да. А... Объяснили, если ты сделал этот поступок, я почувствовала то-то и то-то. Мне было неприятно, больно, страшно. Я, э, пожалуйста, не делай так больше и прийти к общему знаменателю. Как мы можем в дальнейшем вдвоем избежать повтора этой ситуации? Мария, вот все операторы подтвердят: вот, мужчины, которые здесь работают? Я что, например, в споре с Мариной Леончук лучше прикинуться? Играет по посуму, да? хотя ну, Вот бы. я обиделась. Что делать что с обидой? Что делать с обидой? Вот есть обида, первое действие. Женщины, что им нужно делать вот обиделась что дальше марина озвучила прекрасно я обиделась а сказала. дальше заглянуть себя Извините. но на самом деле извинись я сказала а вот видите это правильный метод не совсем правильный метод ладно я уже простила тебя ну, вот, видите, как быстро вы вышли из-за из из конфликта. Вернее, Марина. Да, вот, вот это такая есть история. Мужчины ее очень любят на самом деле. Сама придумала, сама обиделась, сама простила. А мужчина в этот момент просто не успевает отреагировать. Вот это за... правильное решение, мне кажется. С заходом мыслей э женщин. То есть мы реагируем по-другому, быстрее, где-то эмоциональнее, импульсивнее. А скажите, многие женщины ведь, ну давайте, дев девчонки, не обижайтесь, но используют обиду как средство манипуляции. То есть обиделась нет, на мужчину, нет. и потом уже, когда доходит какой-то момент, она так, все, обижена, обижена, а потом, потом когда, ну, давай, ну, ну, пойдем, ну, пойдем купим тебе что-то. Да, и она, увы, ну, пойдем, у, все, увы, это, это факт, это есть, я знаю, даже есть там специальные курсы типа стервологии, да, и там вот это да, практикуется, что? как манипулировать при помощи обиды. Но в этой ситуации хуже может быть только женщине, потому что это игра, и да, как в сказке Петя и Волк. Сначала звал звук на помощь, приходили, а когда действительно напали угу. волки, никто не пришел. То есть играть на чувствах другого человека это как минимум э, жестоко, да, особенно если вы планируете построить крепкие отношения. Ну, то есть это спекуляция и манипуляция. Это говорит о том, что по-другому, ну нет варианта выбора, да, для достижения целей и умения договариваться как угу. взрослые. Это по-детски. Я надулась, потому что я хочу, чтобы мне купили вкусную конфету. Я так привыкла поступать э, со своими родителями, я точно так же поступаю со своим мужем. Это говорит о том, что мало э, кре креативности такой жизненной. Маша, я еще хотела спросить, а если не высказывать обиду, как она может повлиять на физическое здоровье женщины? Ну, мы говорим, это, конечно же, об отношениях к семье, но вот на здоровье женщины. Это но, действительно правда, что влияет? Да, в, могут случаться психосоматические заболевания. Ну, то есть, опять же, да, вернуть, что э, в этот момент мы не копим обиду, а мы копим э, так называемые купоны – да, назовем это так, uh -huh. других чувств, uh -huh. таких как гнев, страх, печаль. И они, ну, если, если много копить, все равно это требует выхода да, какого-то. И гнев, да, тогда происходят срывы и бурные скандалы и казалось бы, мелочи. Да, это говорит о том, что накопился гнев. Ну, к чему приводит? Ну, и проблемы с желчным пузырем, и с желудком, и с, с, с нервной системой. Страх приводит, ну, если много накопленного страха, его не выражают, не умеют выражать. Он приводит к таким неприятным вещам, как панические атаки да, на ровном месте. Как Но... научиться не обижаться? Ах, научиться чувствовать себя. Это, это познание себя и своих эмоций. Что я чувствовала в этот момент, и умение их выражать, выпускать. Я знаю, что не всегда можно сказать и выразить ну, такую эмоцию, как гнев. Особенно хорошим девочкам. Они же не ругаются, правильно. Ага. Они сдерживают себя. Ну, тогда вы вспоминаете, что этот гнев у вас кипит, как чайник. и Учитесь его выражать. Ну, это это уже больше о себе. Спасибо, Спасибо большое, Маш. Все заметили, да, как блеснули глаза у Марины, когда вы сказали про курсы стервологии, да? Вот, mm -hmm. Не говорите хоть где это и когда. Все, все хорошо. В студии Снеданку была психолог Мария Фабричева. Мы разговаривали про проект «Женки любят ображаться на человеке». И все-таки, знаешь, шла выход, и акция на руку. Прослушайтесь до нас а Неданок Снеданок, Снеданок тревога.